Станок закончил. Теперь он вот так вот выглядит. Значит, полностью здесь переключается он на автоматический, полуавтоматический режим. Это все делается вот с пульта здесь. Вот эти вот крайние два выключателя. В таком положении это полуавтомат. В положении вниз одинаково это будет автоматический режим. Вот. Здесь сделалось на этом станке полностью вилы, магазин для заготовок, двигатель поставил белорусский 5,5 киловатт, здесь вполне достаточно, на нем собираются делать в принципе небольшие изделия, да даже для больших, если правильно заточены все ножи, в принципе тут абсолютно все нормально. Здесь поставил я гидроцилиндр от автомобиля, какой-то там ЯМЗ был вроде. Вот. Компоновку концевиков сделали абсолютно по-другому. На них в принципе по-разному. У одних и тех же станков одного и того же года может быть компоновка другая на Хемпелях. Поэтому каждый станок приходится просто делать самостоятельно. Вот. Здесь концевики у нас отсутствуют, потому что здесь частично сделано механически. Вот. Мне кажется, это намного проще. Вот. Сейчас запустим его. Посмотрим, как он у нас работает в автомате. В автомат можно переключать, сейчас вот запустить на полуавтомате, и можно будет переключать в процессе работы. То есть очень удобный станок. Сейчас посмотрим. Включаем гидравлику. Включаем. Вот мы можем переключить сразу же на автомат. Автоматически. Заезжает, включился. Потом несколько секунд должно пройти. Ну, за это время можно убрать вот эти вот огрызки. Проходит 7 секунд, он включится автоматически и пойдет. подача
зажим, уход. И несколько секунд, чтобы убрать деревяшки лишние, чтобы потом в процессе не мешались. Вот как это подвело. Пошел пуск. Ну и все. Вот такой красавец получился. Работа сделана.